16 година, як завжди не 16-й год. Ях завжди не Красуня лайк. О, майга. И сами ah. здесь, конечно же, у нас еще и Crazy Days в гостях. Crazy, crazy, об этом crazy. чуть позже. У нас еще и будет интересности, например, о чем зарабатывают организаторы фестиваля. Мы поговорим с ребятами. Додаток для завершения романтичных стосунки в час лита. И как организовать фестиваль? И хорошенечко. Так по фестивалю мы об этом говорим с нашими гостями. Причем продолжаем. Ігор Посипайко, ведучий Євгеній Косенко та Олександр Малишев, організатори проекту Crazy Days. Це спортивно-музичний фестиваль на березі Чорного моря. У програмі, концерти, змагання, майстер-класи, пляжні вечірки, арт-перформанс і навіть авіашоу. Еще раз привет вам. Hello. Мы послушали uh, все, что будет происходить вот вскоре, совсем на территории uh, вашего фестиваля. Uh, я человек, бывавший и на Z-Games и на Казантипах, не могу все же понять вашу именно какую-то киллер-фичу, особенность. Что все фестивали в мире практически одинаковые. одинаковые. Если более того вы побудете на Сигите, на Burning Man, Конечно. на Росгильде, на Гластенбурге. Ну, на Burning Man выкрасили да, Z, а, мы а почему вы сама uh, первое Z? Первое мероприятие, которого пошел вот сейчас уже выродился такой большой mm -hmm. фестиваль. Это была небольшая маленькая тусовочка в Киеве, которая называлась Crazy Jump. Mm -hmm. а, фишкой этого А, мы мероприятия... там были-были-были, еще громадная есть горка да, такая. Да, совершенно да, верно. Она же будет на фестивале вот. тоже. Будет. И ага. оттуда вот и пошло Crazy Jump. Просто крейзи нам показалось скучно, ми, поэтому ми додали з. -з, -з. Ага. Окрім спорту, окрім танців, там у вас буде ще супершоу із літачками. Що це воно таке? Будет сльот малої авіації з усієї України, будуть самі топові наші аси, которые будуть над нашій території показувати фігури вищого пілотажа. Я не показався хламувати інші фестивалі, які проходять у ці самі дати, але їх більше трьох. Оскарі, будь ласка, як ви збираєтеся відтягти від інших десяток тисяч О, людей? Ну, це очень просто. Ну, Во-первых, у нас найотшена. Во-вторых, у нас самое красивое место, и во-вторых, у нас самый энергичный организатор. У нас будет 25 активностей одновременно происходящих во всех, -мо -мо, сторонах, вокруг, во всех сторонах истории. Поэтому там, там, будет ну ад в хорошем понимании этого слова. Там будет все время какие-то вейкеры, кайтеры, фризберы, э люди проигрывающие с этой 30-метровой вышки, люди занимающиеся любовью на пляже, О, люди а конкурс, летающие да? в самолетах. Нет, но это, кстати, не, не поза программа. Это Это конкурс на программу. и все это, и все это, все там 10 тысяч человек, которые пришли и на все это смотрят и во всем этом участвуют, ждут вечера, выходят, танцуют всю ночь до утра, потому что а утром А у них главная а сцена, утром опять... 4 танцпола, 6 да. баров, лаунж-сцена с медленной музыкой, чилом, там у них хаос, там у них брейкбит. У нас в программе угу. просто все стартаперы стартап. должны обязательно рассказывать по чесноку. А сколько это все стоит? Угу. И угу. кто Ой, это, это миллиардный проект, будем открывать. Слушай, да, инвестиции? Я, ну, так, ну, разумею, на первом старте, там, где 600 людей, вы не могли не сбрать такую кто инвестует? Ну, не будем скрывать, инвестуем мы. Mm -hmm. То есть первые инвестиции, которые необходимы, необходимы были для проведения фестиваля, это были наши собственные средства, которые мы вложили. Потом mm -hmm. подтянули спонсоры. Сейчас mm -hmm. появились оборотные деньги от продажи билетов. Мы выходим на улицу города и узнаем у молодежи, что наша молодежь знает о ваших Crazy Days и вообще, какие развлекательные спортивные, фестивальные мероприятия они чаще всего встречают в рекламах. Вообще, что вам расскажет про эту жизнь фестивальную? Посещаете ли вы спортивно-развлекательные фестивали, которые проходят вообще у нас в Украине или в мире? Очень редко. Фестиваль Славы Фроловой. Под открытым небом кино. В Мариинском парке фестиваль Крипатуры. Магания перегоны на каблуках. Дни Соединенных Штатов в Украине. Казантип, Зет Геймс, конечно же. Games будет проходить ага. под вот скоро. Я фанат Зет Геймс, потому что все, что связано со спортом, я это очень люблю. А ты никогда не слышала про фестиваль Crazy Days? Не. Нет. Нет. Я видела рекламу, но не была. Crazy Days нет. Э, слышала, но не была. Что именно тебя сильно может привлечь, Чтобы вот, действительно сейчас собраться, встать всем вместе и поехать на фестиваль? Хороший пресс. Бешеная туса. Развлечения по типу мотобайков. Может, керлинг? Спорткары. Люди, с которыми приятно было бы наблюдать за всем и проводить время и общаться. Як покроково зробити свій фестиваль? Наприклад, є молоді люди, я з Лавікою, Ми знайшли там 100 кВт звуку і виставляємо, що далі потрібно зробити. Само покровно. С ідеї треба починати. Сидії з хороших друзей, які да. підтримують твою ідею, які ви смотрите в одну сторону. И хотите собрать отличное, отличное количество Таких же хороших, людей красивых по людей, прекрасному да. поводу. После, красного. к кому из госвлады идти молиться, проситься, ну пожалуйста, пустите нас? С местными конечно. А. И, И дальше что делаете вы? Дальше уже вопрос логистики, инфраструктуры. Логистика, поиск партнеров, поиск да. спонсоров. Угу. Э -э Нахождение денег. Что-то что-то спонсорское. Концепция это должна была еще до встречи. Значит, концепция это самое первое. Да. То есть идея это то, с чего все начинается. Идея давайте сделаем круто. А ты потом Ваша идея, чтобы все запомнили. Да. Наша идея давайте сделаем офигенно весело. Офигенно спортивно и офигенно танцевально Музыкально. в офигенном месте. Все, спасибо вам большое, ребят, за crazy. Спасибо вам. Спасибо. Crazy Правда, crazy эфир. У нас, ребята, еще много всего интересного. Например, приложение для да. разрывания отношений. Мы падал. еще и будем с вами говорить, за какую сумму можно купить реактивный ранец, если вдруг вам нужно. Вот, а еще, а еще, кстати, у нас кино с постеры и со спойлерами. Вот так. Мы и будем... Уже завтра в нашей студии здесь, не мрии. Кто утром 100 тысяч гривен на реализацию своих стартапов, ДВС в финале на и ДХ завтра в 18.00 на М1. Oh, my God!